Всем привет! Сегодня будем менять подшипники на механизме от детской кроватки «Маятник». Вот такие маленькие подшипнички. Выходят из строя они уже примерно через год. Это уже 4-й механизм, на котором я меняю. Буквально через год начинают они хрустеть. И создают неприятный шум. Для этого возьмем вот такую вот гайку от смесителя. Ставим ее вот сюда, четко, чтобы, неважно, можно не гайку, если у вас есть там кусок трубки какой-нибудь, трубы отпилите там, чтобы четко вот по этой части она была, подходила вот сюда. Вот так вот. Подшипник должен заходить четко в нее. Потом берем шайбу на 6, она прям четко сюда становится. И на 8 удлиненная гайка. Будет это примерно вот так. И зажимаем это все в тиски. Но предварительно пластик, чтобы не сломать, когда будем его давить, нужно его нагреть. Зальем кипятком, в кружку опустим минуту на 3, а потом будем выпрессовывать. Побегал по магазинам, поспрашивал вот такие штуки. Комплектом как бы они продаются еще с некоторыми деталями от кровати, которые мне вовсе не нужны. Стоят это 2000. Поехал в магазин, купил подшипники вот такие. Маленькие, они продаются по номеру. Там 626 номер на них. И все, решил сам их поменять. Сейчас покажу как. Выставили ровненько. И начинаем потихоньку давить. Пошел. Оп. Вот. Подшипник достал. Ну, он уже, да, он уже хрустит. Уже прям сильно уже. Он только начинал, я думал, ну поменяю уже. 4-й уже механизм этот. Брал 8 подшипников. Как раз 2 осталось. Поменяю.
еще есть вот такое углубление. Вот он там он сидит в этом. То есть даже вот так вот, чтобы видно было. Такое здесь вот здесь вот углубление такое. Как паз такой. Вот он там вот находится. И не пытайтесь его молотком выстукивать, этот подшипник. Либо вылетит серединка из него. Вот эта вот серединка вылетит из него и останется вот эта обойма. Либо сломается пластик, что как бы вообще нежелательно. Теперь берем новый подшипник. Ставим его сюда. Шайбу опять. Шайбу на него устанавливаем. Да, сейчас вот тут, конечно, не очень удобно будет. Сначала без гайки. Чтобы его маленько поглубже, чтобы он в паз нашел. Но нужно маленько подальше. Чтобы подальше нужна опять гайка. Подшипник на месте. И с этой стороны точно так же.
Опять снимаем фасочку такую, чтобы новый подшипник легче зашел. Вот и второй подшипник на месте. Ничего сложного. Главное тиски, гайка, шайба на 6, какой-нибудь кусок трубы или гайка со смесителя старая. И все. Всем, кому понравилось это видео, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем удачи, до новых встреч.